Процесс перепрофилирования технической базы молочно-консервного комбината стартовал в мае 2015 и уже спустя год завод буровых реагентов приступил к выполнению первых производственных операций. Работы на данном этапе получали финансирование за счет внешних инвестиций. По воспоминаниям руководства, получение необходимых лицензий и отлаживание процессов для производства новой непрофильной продукции проходили не в самых благоприятных условиях. А ресурс производственных мощностей, заложенный в техническую базу бывшего комбината, на раннем этапе значительно превышал возможности предприятия. Для того, чтобы выполнять финансовые обязательства, экономить приходилось даже на отоплении технических помещений. Эксплуатация котельных в отопительный период требовала расходов, выбивающихся за рамки предусмотренного бюджета. Здесь коллектив работал, мерзли люди. Самое то время, когда не было ни газа, ни электричества, ни воды. Представляете, вот в этом корпусе мы собрались все самые верные такие ленинцы или заводчане, которые верили в будущее завода. Да, они в одной комнате, мы грели одну комнату кое-как, работали и добились успеха, потому что верили в то, что нефтянка – это очень большая перспектива. В апреле 2016 года техническая база предприятия и персонал были подготовлены к исполнению промежуточных стадий производственного процесса. Договор на оказание профильных услуг, заключенный с Санкт-Петербургской компанией, позволил предприятию выйти на доходные позиции. На базе Сибайского завода буровых реагентов проходило выпаривание жидких водорастворимых химикатов и фасовка готовой продукции для компании-нанимателя, в то время как предприятие могло продолжать подготовку к выпуску собственной продукции. Отметим, что технология изготовления реагента попадает в область коммерческой тайны и является интеллектуальной собственностью личной лаборатории местного производителя. Приобретение уже готового регламента обошлось бы Сибайскому заводу в 5-10 миллионов рублей. Всего за время существования предприятия было отправлено более 200 образцов реагентов в сервисные компании по всему миру. На основе полученных лабораторных отзывов продукт продолжал совершенствоваться, пока не достиг необходимых качеств. Сама технология, как отмечает руководство, совершенно безопасна по экологическим нормам. Продукт производится на основе древесных отходов и проходит усиленную систему контроля. Если основной продукт идет как корм, питание для скотины, он может представить опасность для здоровья. Даже все опыты, которые проводят, когда определяют паспорт безопасности, они проводят на животных. Если скотина есть, и притом потом продукт этой скотины едим мы, и это не представляет опасности для скотины, может ли представить опасность для людей? Разумеется, нет. Аналогичный завод в Уфе стоит в центре города, среди жилых массивов. А у нас, мы хоть на окраине, у нас 30 метров от завода до этих крайних домов. В июле прошлого года, прежде чем Сибайский завод вышел со своим продуктом на рынок, предприятие столкнулось с существенными финансовыми затруднениями. Санкт-Петербургская компания-наниматель прекратила исполнять договорные обязательства. Поступление средств прекратилось. Помимо прочего, все емкости Сибайского завода оказались заняты сырьем компании-заказчика. Работа завода в связи с задержкой заработной платы была приостановлена на долгих полгода. Как комментирует ситуацию Гарри Владимирович, генеральный директор Сибайского завода буровых реагентов, поведение партнеров из культурной столицы России объясняется намерением поглотить Сибайскую компанию, спровоцировать финансовые затруднения, чтобы впоследствии выкупить все за бесценок. Однако работы по совершенствованию качественных свойств продукта продолжались без остановки. 3 месяца назад был заключен первый крупный контракт с туркменской компанией «Туркменнефтегаз». Сегодня в данном направлении отправлено около 2000 тонн готовой продукции. Сравнительно недавно был заключен еще один контракт. Договор поставки общей суммой на 40 миллионов рублей с сургутской компанией «Сургутнефтегаз». Мы взяли этот заказ за счет чего? За счет того, что мы можем оптимизировать расходы, минимизировать себестоимость и предложить людям лучшую цену, при этом одновременно обеспечивая качественные характеристики лучше, чем иные производители производят.
Сегодня Сибайский завод буровых реагентов производит до 60 тонн готовой продукции ежедневно. На предприятии трудятся более 100 человек технического персонала. Задолженность перед сотрудниками по заработной плате полностью ликвидирована. В перспективы роста входит двукратное увеличение производственных мощностей и рабочих мест в течение нескольких ближайших лет. Ринат Музафаров, Радмир Сингулов, Гульгинар Аскильдина, телекомпания СТВ.